пока тихо. В общем, полная загрузка лодки, 30 литров бензина. Девушка, 50 килограмм. Здесь килограмм 20, там килограмм 20. Бак полный, мотор. Все, сейчас будем делать замер скорости. Так, все. Этого достаточно. 30, где-то 2 максимально километра в час. Вот. Все. Что еще по лодке показать? Эхолот трансдюсер еще не опущен. Это стационарная, штатная. Когда при транспортировке, когда будет рыбалка, я его опущу ниже. Ну а по лодке больше рассказать особо-то нечего. Все комфортно, удачно. Мотор заводится вот, с полтыка я его заглушил. Вот, все, завелся и поехали. Шепчет. Ручеек бежит, все хорошо. Что еще рассказать? Ну, аккумулятор 12 на 12. Да в принципе и все, что там остальное распишу.